Понеділок, 12 вересня, оперативна нарада у міського голови. Дороги в місті жовті води украй занедбаному стані. Деякі з них зиму можуть не перенести або завдати серйозної шкоди транспортним засобам. Коштів, зібраних в цьому році на ремонт доріг, виділених з міського та обласного бюджетів, не вистачить на те, щоб відремонтувати усі дороги, тому у міськвиконкомі знайшли альтернативу. Я объехал в том числе по Водобудовскому району, там где маршрутные автобусы ездят, и по Веселой Ивановке на велосипеде. То получается, дороги уже разрушаются, денег на всех дороги в этом году не хватит. В том числе в связи с тем, что нам приходится финансировать СМСЧ, причем достаточно серьезно. Уже для информации более 9 миллионов мы перечислили СМСЧ, и по информации экономиста еще требуется 10. Но это, знаете, бесконечная история. Вот. Таких денег, естественно, в бюджете нету. Даже если мы найдем, то ни на дороге, ни на освещении вообще ничего не остается. Вообще ничего не остается. Поэтому в этой связи стоит вопрос, называется ручное управление. То есть какие дороги самые приоритетные. Приоритетные дороги это те, которые наиболее нагружены, и там, где ездят маршрутные автобусы. Вот одна из них, это улица Владимира Великого и переходящая в улицу Лесная. И в том числе на Водобуде, это переулок Веселый и улица Партизанская. Возле колонии кто-то задавал вопрос, не мог понять, кто там делает ямочный ремонт. Значит, это, сотруд... это самое лица, которые осуждены, находятся в колонии, они там варили этот срез, они брали срез асфальта еще раз повторюсь, срез асфальта является бесплатный. Он подлежит утилизации. Кто-то там от балансовой стоимости рассуждает и так далее, умничает здесь. На самом деле срез асфальта является бесплатный, он используется так же, как и в кремругу. Кто не знает, он используется по распоряжению городского головы Кривого Рога, именно для того, чтобы ремонтировать, забутовывать эти дороги, которые невозможно, денег нет, сделать нормальный капитальный, либо текущий ремонт. Вот как раз для этого используется во всех городах это. Либо, если есть асфальтный забот, используется для того, чтобы сделать новую смесь, просто добавляется этот срез. Срез безоплатный, еще раз повторюсь. Если срез правильно использовать, в срезе есть частицы битума. Если его правильно использовать, то есть уплотнять послойно, и температура пока сейчас высокая, больше 25-30 градусов, то теоретически битумные частицы связываются, и получается нечто наподобие асфальта. По крайней мере, эти дороги как хотя бы зиму переживут. Потому что сказать, что это ремонт, то, конечно же, это нельзя. Но тем не менее, ямы надо будет сделать. Особенно ямы, которые аварийные. Лучше же это сделать, чем вообще оставить яму, в которой может провалиться просто автомобиль. Вот. В этой связи будем принимать решение значит, по текущему ремонту. Сейчас на прозора мы выставляем Единственное, у нас ПЖРО никак не выдаст дефектные акты по тем улицам, по которым мы просим. Это улица Владимира Велика, улица Лесная и так далее. Надо дефектные акты. Для того, чтобы выставить на прозору, там примерно до 200 тысяч, чтобы начать на этих улицах делать ямочный ремонт. Если мы не успеваем, то, по крайней мере, улицы, которые у нас вообще в негодном состоянии, в том числе там, где вот я уже назвал, с большими ямами, надо будет делать то, что мы делали. То есть срезом асфальта засыпать, по крайней мере, пока сохранить и обезопасить транспортное средство от аварий. Що в даному випадку може случитися просто серйозна аварія? Ета касається улиці Хмельницького, ж стосується вулиці Маяковського. Активну громадянську позицію виявляють мешканці веселої Іванівки. Ось вже другу суботу поспіль. Люди збираються на суботники з власної ініціативи. Цієї суботи завершили прибирання мосту через річку жовту. На оперативну нараду міський голова запросив представника від громади Веселої Іванівки, щоб вислухати усі проблеми та побажання мешканців. У нас присутній представник Жолтоводського общства риболовів, житель Веселої Івановського району. Він хоче висказати свої пожелання знаходячимся тут, руководителем комунальних підприємств. Ну, первый вопрос освещение. Вообще ни одного фонаря. Может, там кто-то оставил чисто, ну, как бы, нелегально. Темно, темно полностью. Зим, можете ночью приехать. О чем идет речь? Это идет речь об улице, которая старое название Красноармейская. Сейчас название Владимира Великого. Дальше переходит в улицу Зеленая которая выходит на дорогу, которая идет на пятихатке. То есть это идет от колонии, дорога вниз спускается налево и пошла дальше через переезд. Обращаю внимание, во-первых, это маршрут автобуса, по которому ездят люди. Во-вторых, значит, Игорь здесь поскромничал. Он один из тех, кто стоял у истоков Желтоводского общества рыболов. Он один из самых активных членов, который сделал благоустройство на этом водоеме Веселой Ивановском, запустил рыбу и в том числе он сейчас добровольно охраняет, на добровольных началах охраняет от браконьеров эту рыбу. Во-первых, он сам житель Веселой Ивановки. Дважды мы вместе с ними выходили на субботника по уборке моста через речку Желтая. Больше 20 человек выходило в две субботы, с 9 до 12 каждую субботу работали, полностью очистили этот мост от мусора, от всего, хотя мост находится на балансе все-таки города. Но я так понимаю, силу пожаров сейчас не хватает. Так вот, жители добровольно, скажем, решили, как это, субботник, это свободный труд освободившихся людей. В связи с тем, что люди сами занимаются благоустройством своего района, таким образом я вижу их активность социальную, и таким образом надо бы обратить внимание на то, что вообще там делается. А люди не жалуются, а вот простого нету, просто нет освещения вообще в этом районе, причем по маршруту автобуса нету. Вулиця Володимира Великого, лісна і так далі. То тобто, немає освіщення. В общем, столби є, вроде світ є, освіщення. Немає. За інформацією жовтоводських розподільчих електромереж, технічна можливість освітити веселоіванівські вулиці все ж є. Міська влада навіть готова надати усе необхідне для цього, починаючи з ламп. Там розгрузочне КТП доповнительне, тобто за мостом на ріки жовта. То есть наши провода через реку были сняты, но опоры там стоят. Опоры стоят. То есть тогда, когда мы демонтировали свои провода, наружное освещение демонтировало, видимо, свои тоже, тоже провода демонтировало, его там нет. Но до реки сюда, до пятого магазина, там наружное освещение есть. Там больше всего, чтобы просто сделать ревизию надо. Мы проверили сегодня, то есть потребление есть, то есть частично наружное освещение работает. Відновлювати освітлення на Веселій Іванівці міський голова доручив управлінню житлово-комунального господарства. Ще одна нагальна проблема, що турбує жителів Веселої Іванівки це погані дороги. Особливо це стосується вулиці Володимира Великого, по якій пролягає маршрут міського транспорту. Міський голова пообіцяв, що в цьому році дана вулиця або буде відремонтована, або залатана зрізом асфальту. Турбує мешканців Василої іванівки і проблема транспортної розв'язки. Маршрутки з міста і до міста не ходять надто пізно і людям нема як дістатись додому. Ну от останній рейс автобуса вбрали. От в восьмі часової там полполвосьмова. От Не всі люди встигають, якби приходиться їздити на таксі. Н, неудобно. Значит, проблема транспортной доставки, доставки людей, в том числе на пляж, который организовал общество, заключается в том, что последний рейс автобуса в 19.00. Летом очень неудобно, действительно, потому что люди, которые остаются на пляже, они добираются потом на такси. Сейчас людям неудобно, потому что будет темно, люди будут возвращаться с работы. Последний рейс был раньше, если правильно понял, в 19.40 примерно, да? А зараз последний рейс примерно в 19. то тобто, людям неудобно добиратися з роботи. Но ну, це буде обращение к перевозчику. Непорозуміння виникли між підприємством Чисте місто та деякими ОСББ і управляючими компаніями. Листя, яке вже почало опадати, люди прибирають та залишають в контейнерах для сміття. А це заборонено. Ще раз напомню, що контейнери призначені для вивозу твердих битових відходів, не листових. для цього в кождом в кожного... в ну, оплате за коммунальные услуги есть э, пункт прибирания прибудинковой территории, который платится отдельно. Э, в наш тариф вывоз твердых бытовых отходов э, этот листва это не входит. Так что большая просьба к управляющим компаниям, к э, ОСББ э, листву и мусор с прибудинковой территории в контейнера не складывать. Каким образом это делается, только вы поясните, это касается не только ОСББ, это касается также отдела образования. Потому что отдел образования иногда занимается чем? Они занимаются хорошим делом. Они а убирают свою территорию, за свою территорию вывалили, а там хоть потоп. Каков порядок все-таки с этим мусором э, процедура? Процедура очень простая. Э, собирается мусор. Могу даже сказать, есть ЖРЭО, оно само выводит на полигон. Можно заказать трактор с ну, с прицепом у нас на предприятии, который заберет этот мусор и вывезет его на полигон. Это Атоминвест будет вывозит своим ходом. ЖРЭО вывозит своим ходом. Управляющая компания Фортеция, она заказывала у нас транспорт, вывозила это своим ходом. Ну смотря сколько будет работать, сколько мусора. Куб захоронения. На полігоні мусора 27 Куб. метр, метр стоїть на метр, да. А для приватних осіб, яких виникла потреба вивезти будівельне сміття на полігон, адже в контейнери його також складати не можна. Це будет коштувати 22 гривни за кубичный метр, повідомляє Сергій Іщенко. Все люди, частные лица, которые хотят вывезти мусор на полигон, они спокойно могут вывезти на полигон в любое время, кроме ночного. В Ночное время туда люди не пускаются. Ну сейчас световой день до 7 часов, до 7 часов в принципе можно будет это все вывезти. Стоимость захоронения одного метра кубического для населения стоит 22 гривны. Те люди, которые выбрасывают, не довозя до полигона, значит они просто не хотели довести его до полигона. Вот заезд разрешается в любое время, дня, ну, дня субботные и воскресные дни. Пожалуйста, привозите, мы при, принимаем Спасибо. на месте, на месте, вам сторож выпишет квитанцию на ту сумму, на которую вы его завозите, вывезли туда, высыпали и вернулись назад. Все. И устанок миский голова звернувся до тих мешканців міста, які не поспішають сплачувати за комунальні послуги. Для жителей города Желтых Вод, значит, смотрите, когда я говорю не оплачивать услуги, я говорю не оплачивать услуги, которые не предоставляются, оплачивается то, что вам предоставляется. То есть, если вот здесь у меня есть выполненные текущие ремонты. Кровель за 2016 год. И тут поехали. Кропоткина 5, Кропоткина 1, Кропоткина 17, Грушевского 14, Заводская 16, Кропоткина и так далее, и так далее, и так далее. Просьба жителей города Желтой Воды, которые проживают в тех домах, в которых в этом году сделаны ремонты кровель, в этом году сделаны ремонты фасадов. Заводская, допустим, 8 марта, Грушевского, Кропоткина, Казакова 5, Свобода, Первомайская и так далее. Просьба все-таки за те услуги, которые вам реально предоставлены, за эти услуги оплачивают.